Первый вопрос. Прокомментируйте, пожалуйста, поединок, который только что завершился. Ну, я поздравляю Арсенал с победой. Они сегодня сыграли агрессивнее, чем мы, и поэтому они победили. К сожалению, мы сегодня допустили, допускали много в обороне ошибок, поэтому у Арсенала было больше моментов и естественно они несколько и два момента реализовали хотя по игре я скажу что мы тоже играли неплохо и имели моменты и контролировали эпизодами ход матча но в футболе нужно забивать голы и не ошибаться сзади поэтому еще раз Арсенал с победой конечно же. В заявке было всего лишь четыре игрока, вышедших на замену. С чем это связано? Это травмы? Ну, у нас опять, похоже, начались проблемы кадровые. Вот. Мы несколько футболистов отдали в аренду. Вот. Два футболиста у нас получили травму, и президент не приехал, поэтому... Сегодня у нас заявку 15 человек. По-моему, Левига у вас Ливика, сверхопытный. Да, он что-то у него смысл на тренировке. Произошло. Поэтому он поиску не смог. И Головченко. У нас 18 футболистов осталось. Было 23, но туда-туда-туда поддавали. Туда, туда Сейчас два человека травму получила. Мы уже составы играем. Поэтому... Мы ждем одного. Нигерийца, может, приедет нападающий. Если нет, то придется, может быть, искать и добирать кого-то. А, скажите, пожалуйста, арсенал вас чем-то удивил сегодня? Либо же вы ожидали вот точно такой же футбол, как арсенал показал, либо же удивил? Не, ну у арсенала есть свой стиль игры, поэтому они от него не отходят. И, наверное, из года в год они так играют напористо, много игры вверху, длинный пас, вот, и создают давление за счет этого на оборону. В общем-то ничего, они нас не удивили то, что они все время так играют, и когда мы просматривали их другой командой, поэтому Мощная команда, которая играет хорошо дома и тяжело против Арсенала играть. А как Вы считаете, быстрый гол в этой встрече повлиял на дальнейшую путь Ну, конечно. Когда пропускаешь гол в самом начале, вот хотя я предупреждал, что первые последние минуты нужно играть э, очень аккуратно, в том году, по-моему, Арсенал тоже на первых минутах заработал пенальти за счет э, напора, поэтому я их предупреждал, но, к сожалению, вот, они меня не услышали в этот раз. Ну ничего страшного. А руководство какой задачи перед вами на сезон поставил, скажите, пожалуйста? Задачу, ну задачи выхода у нас точно нет, потому что клуб еще развивается, сейчас э, построили новую трибуну на стадионе. Сейчас мы будем строить манеж с полноценным полем, крытый манеж. Поэтому сейчас расходов будет много на стройку. И мы просто будем готовить футболистов, если у нас сейчас интересуются некоторыми футболистами премьер-лига. Мы будем готовить, если и продавать футболистов. Спасибо вам большое за пресс-конференцию. Удачи вам. Удачи, Спасибо. Спасибо. До свидания. До свидания.